Вы знаете мое имя, но не жизнь, о которой сложены легенды. Я защищаю слабых. Мы ему всем обязаны. Я храбр и благороден, и от борьбы за справедливость меня ничто не отвлечет. В этом году Кровожадные разбойники нашли источник древней силы. С ним они могут весь мир уничтожить. Кот, ты поможешь нам? Нельзя терять ни минуты. Я все сделаю. Кот! Шалтай Александр Болтай. Она нам поможет. Киса мягколапка. Я могу обчистить тебя, а ты этого даже не заметишь. Какая плохая киса. Когда миру грозит беда, лишь у него одного. Берегись, кот! Хватит духу Санта-Буритос. примерить сапоги героя. А каблуки не высоковаты? Ты же мачо. 9 жизней. Сзади! Ты знаешь, что в тюрьме сделают с яйцом? Скажу честно, навсмятку там не проскочишь. Одна судьба. Мое имя станет легендой. Кот в сапогах от студии DreamWorks.